Рисунки у нас создаются для ручной работы. Создавала рисунки. Я создавала. А с чего начинается работа? Начинается создание рисунка. Если накалывают, то надо наколоть, а потом начинается трудоемкая работа. Каждое изделие занимая ну, неделю больше, и 10 дней, и 15, смотря Какие изделия. А изделия, а, в виду сорочки, вышиванки? Да, сорочки, mm -hmm. вышиванки. А, техника а, выполнения, есть 15 видов техники выполнения, но самая а, такая ходовая, набирование, мережки, гладь, а, косая и крестик. Крестик самая популярная наша черниговская вышивка цвета черный и красный преобладают и черниговская вышивка э, белые цвета тоже символ чистоты белый цвет э, ну преобладает в черниговской белый области белая по, по, по белому да Здесь примеры, Что это означает? Что это означает? Да. Ну каждое изделие имеет свою символику. Об этом уже рассказала Лидия Ивановна. Вот есть сейчас пользуется спросом вышивки икон, картинки. Сейчас в каждом доме есть картинка, которую вышивают серветки. Ну, рушники – это атрибут каждой семьи. По-моему, рушник должен быть в каждой семье. Это я оберег считается. Ну, а рубашка и блузка сейчас, ну, символ Украины, или, как сказать, да. Молодежь сейчас очень, ну, заинтересована в вышивках. Вот прошлый год, ну, дуже богато людей, которые... Як пополнили свой гардероб вышивками и стремятся. Это ну, радует, что наш народ понял, что это традиция, это оберіг. Ну и красиво, никуда не денется. Ну что, что я могу сказать? Тут... Про виды вышивки, про которые заговорили, Да, виды, виды вышивки есть. Ну, тут лежат а только обычные крестиком есть, обычные, да? Обычный, да. Крен, да. А вообще там есть mm -hmm. мережки. Мережка есть э, прутик. Ну, вот мережка есть. ну есть у, мережка. Мен... у меня, у меня там тоже. Да, это... для... Ну, Мережка для, там ну, у меня есть. Это не для вышиванцев. Мережка есть прутик, двойной прутик, раздельный прутик, есть ляховка. Ляховка двойная, тройная можно вышить. А потом есть настила мережка, так я вот. А вот. Есть соловиные глазки. Он, це це мережка, ну я отсюда То, не бачу. Мишу, Виды, разные виды мережки, тоже дуже много мережек. Но ну, если показать, у меня там есть мережка, ну, побачите потом, разные виды мережки. Ну, сейчас много кто мережками делает блузки. И у меня такой рисунок, мужской рисунок, но есть и мережка в сочетании с крестиком есть и мережка.